Юнга вдруг побледнел и схватился за нож, потому что его обделили. Стояла девушка, не прячась и не плача, и Юнга вспомнил шкиперский завет: будь джентльменом, если есть удача, а нет удачи, джентльменов нет. И видел он, что капитан молчал, не пробуя сдержать кровавой свары, и ран глубоких он не замечал, и наносил ответный удар. Только ей показалось, что с Юнгой беда, а другого она не хотела. Перекинулась за борт, и скрыла вода золотистое, смуглое тело, и прямо в грудь себе пиратов озадачив, он разрядил горячий пистолет. Он был последний джентльмен удачи. Конец удачи.